Отмеряем. Посмотрим. Тут надо отрезать. Отрезаем. Дело пошло. Сделали 2 боковушки. Клеим двухсторонний скотч. Клеим половинки. Так, домики. Делаем основание. И нанесли, приклеиваем. Ножка у нас готова. О. Клеим двухсторонний скотч. Отклеиваем бумагу. И приклеиваем основание. С другой стороны делаем то же самое. Склеиваем простым скотчем для прочности. Делаем вверх камина. Все хорошо склеиваем. Теперь отклеиваем все бумагой. Так, скоро погреемся. Мы весь камин обклеили бумагой. Теперь осталось его покрасить. Идет огонь. Из картонки мы вырезаем основание. Красную бумагу нарезаем на полосочки. Нарезали вот такими вот полосочками. У меня борода красная. Я красная борода. В картонке делаем дырку. Дырку сделали, прокручиваем. И закрепляем наш костер.